Последние новости из Туркменистана. Читайте нас в Телеграме и не забудьте подписаться. Суд Ашхабада отменил решение первой инстанции о законности ограничения на выезд за границу Халыкову Нургильды. 3 июля Ашхабадский городской суд удовлетворил кассационную жалобу Халыкова на решение Копетдагского этрапского суда, признавшего законным ограничение на его выезд из страны. Решение судьи Дженнет Алмазовой отменено, дело вернули на пересмотр в тот же Этрапский суд, но уже другому судье. Напомним, корреспондент Туркмен Ньюс Нургильды Халыков обжаловал в суде ограничения, наложенные на него миграционной службой. Как выяснилось в ходе заседания, у самого ведомства претензий к его выезду за рубеж нет, но оно исполняло решение некоего компетентного органа. 14 мая судья Дженнет Алмазова отказала Халыкову в удовлетворении его жалобы. Судья сослалась на пункт 5 части 1 статьи 30 Закона о миграции, где упоминается, что запрет на выезд могут накладывать на человека, находящегося под административным надзором или при непогашенной судимости. Однако полный текст этого пункта уточняет, что речь идет о судимостях за особо тяжкие преступления или особо опасные рецидивы. Нургильды Халыков же отбыл 4-летний срок в колонии по статье о мошенничестве, что является преступлением средней тяжести. После освобождения мужчина попытался вернуться к работе по специальности и устроился в компанию в сфере гостеприимства в Объединенных Арабских Эмиратах. Однако в январе нынешнего года, перед вылетом из аэропорта Ашхабада в Дубай, его не пустили на посадку и увели на беседу представители спецслужб. Позже Халыков выяснил, что его внесли в списки невыездных и с тех пор пытается снять незаконное ограничение. Отмена решения суда первой инстанции вселяет надежду на то, что справедливость восторжествует и молодой человек все же сможет уехать на работу. У вас есть что рассказать? Пишите нам в секретном чате Телеграма. Мы никогда не раскрываем свои источники и гарантируем полную анонимность. А если вам нравится наша работа, поддержите нас, становитесь нашим спонсором.